Вони тренуються лише у вихідні. Більшість з них зовсім не пов'язані з військовою службою. Тут заняття проходять водії, аграрії, бізнесмени, менеджери, волонтери. Взятися за зброю їх змусила громадянська позиція і бажання скорішого миру. Ми хочемо, щоб в нашій області, в нашому місті зберігався мир. У нас у всех есть семьи, есть свои дома, и семьи и дома кому-то нужно защищать. Вот мы занимаемся тем, что готовимся защищать свои дома, свои семьи, свой город. Некоторые из нас были в зоне АТО. Были в зоне АТО и были там э, в качестве добровольцев и участвовали в боевых операциях. Потом вернулись сюда. У кого-то летом был отпуск, у кого-то была возможность там, на месяц, на два, на три поехать. Люди настроены достаточно патриотично и все понимают, что там ребятам сейчас нелегко, там тяжело. Многие из нас поехали туда получить какие-то реальные, практические боевые навыки, они их получили. И, вот, и вернувшись сюда, ребята здесь обмениваются опытом, говорят, как было там, как здесь, чего нужно опасаться, чего, к чему нужно готовиться. Навчання проводять досвідчені інструктори з чималим військовим досвідом. Дехто з офіцерів пройшли афганську школу, інші мають досвід виконання бойових завдань у гарячих точках СНГ, а також сучасну практику участі в АТО. Ну в моїй житті це вже третій четвертий рік. Зараз не можу спомнити. Раніше це я робив для себе, Потім зрозумів, що ну ребята почали просить, приглашати, розказати, показати. Ну так вот і пошло. Получилась парадоксальная ситуация, что обычные граждане да, до недавнего времени более тактически подготовлены, чем та программа, которую дают войсках. К сожалению, это правда. Это действительно так. Потому что одно дело, когда ты это, это твоя работа, любимая или нелюбимая, это уже другой вопрос. А другое дело, когда это твое хобби. Зараз у навчальному центрі військово-польових зборів тренується підрозділ громадської оборони області. Чоловіки згадують ази військової справи. Інструктор з позивним Сич говорить, що це серйозна школа військового досвіду перед майбутньою службою. Значить, всього, чому ми вчимо тут патріотів? Ми учим їх виживати. Це основна задача кожного бойця. Прежде всього вижити. Вижити в будь-яких умовах, в будь-якому бою. Ну, насколько это возможно, дай бог. Выжить ⁇ это значит нанести противнику максимальный урон. Все. То есть все тренировки нацелены прежде всего на это. На индивидуальную и групповую выживаемость бойца и подразделения в целом. В различных условиях, в различных э, ландшафтах, в, в различных погодных условиях, э, на различной местности. Ну вот, это и есть обучение. Бійці називають свої позивні та поки що прикривають обличчя балаклавами. Приховувати зовнішність змушує острах за рідних, адже далеко не всі розділяють самовідданий запал патріотів. Цей хлопець вже побував в пеклі міста Піски. Він один із кіборгів 93-ї механізованої бригади, які захищали Донецький аеропорт. Ми називаємо таких хлопців хоробрими серцями. Кіборгами бійців прозвали сепаратисти та Це... психологическое давление на этих же самих сепаров, чтобы они нас побольше боялись. Как таково, мы все люди, мы все боимся. А киборгами мы стали после того, как нас прозвали сами же сепаратисты. Каждое подразделение они называли по-своему. Наш Один батальон они называли киборгами, один батальон бессмертными, и другой батальон уже точно не помню, как они называли. Потому что по началу в начале войны они нас очень сильно били. Мы не умели воевать, мы не знали, как это все делается. А Россия и их предшественники, они уже долгое время воюют и знают, как это все делать. Они нас очень сильно били, очень крепко, пока мы сами не поняли, что, как, для чего. А после того, как мы сами поняли, что и до чего, уже стали мы их бить. И бить. Ну, очень сильно, но я с нашими ребятами общался, и ребята мне рассказывали, что в аэропорту они положили какой-то спец, там, супер российский батальон, который за все годы войны в Афгане, в Чечне, у них погибло там что-то около 20 человек. А наши, наши ребята положили весь батальон. На том же обломали им зубы. И утверждение о том, что действительно идет война с Россией, тут даже и оговариваться не надо. Просто, что у нас народ, ну, он, наверное, по большей степени не хочет понимать этого, что идет война. И идет война прямо, прямо прямо пропорционально именно, с, как бы говорится, с предыдущим братским народом нам. Он сейчас далеко не братский народ. У меня э, с другой стороны фронта родной брат, против меня воюет. Ну, может быть, он точно я не могу сказать, что он воюет, но я с ним с начала войны не общаюсь. У него он сделал свой выбор, у меня сделал свой выбор. Моя мама всегда мне говорила, ты ж не забывай, что он Родной брат. Я ей сказал единственное, мои братья со мной в окопах. Те, кто с, моей, с другой стороны, они для меня уже не братья. То агрессор, я защищаю свою страну. Сейчас на данный момент я пытаюсь в, в штабе гражданской обороны помогать тем людям, которым, может быть, в дальнейшем попадут на фронт. Тось інструктую їх, то есть, передаю свой э, бойовий опит, у я там з'явився. Чим могу, тим помогу. Как Такі навчання вельми корисні, стверджують самооборонівці, адже ті, хто не має бойового досвіду, взнають тонкощі військової справи. А ті, хто вже проходив строкову службу, мають можливість оновити в пам'яті знання та поділитись досвідом з товаришами. Слава Україні! Героям слава! Περάζει τι!